здесь Что должны это участвовать? Участвовать. Вы должны к этой проблеме обратиться, чтобы... Вы понимаете, чтобы... ведется... Она ведется очень слабо, она ведется по двойным стандартам, понимаете? У вас, у вас мощная реклама, которая, в принципе, направлена на молодежь. На молодежь. проблем дитячого алкоголізму, тому що вам відомо, що залежить від пиво ближче шкаф чим наркотиків. Ми вимагаємо, що ті дій, з вашого боку, стосовно вирішення проблем дитячого алкоголізму. Запевняємо, що ми доб'ємося того, що ви почали реально працювати над цією проблемою. Тому що справді німнічком пані дуже легко, але відновити його майже нереально. Давайте зупинимо дитячий алкоголізм разом. Уважаемое руководство Абалони, мы сюда пришли к вам потому, что вы нас не слышали в наших звернениях, в наших обращениях к вам. Вы понимаете, что народ, он, если его не услышать, он начинает действовать немножечко другими, своими способами. И мы сейчас вас предупреждаем, что эта акция, это первый звонок. Если вы не откликнетесь на то, что действительно надо решать эту проблему, что надо побеждать эту беду, то мы придем еще раз и еще. С нами придут дети, детей алкоголиков, у которых, которые потеряли всю надежду, которым приходится сейчас вкладывать в период кризиса большие деньги в лечение своих детей. Если вы сейчас не поймете, что это действительно проблема, мы придем и перекроем все входы в завод. Обращаемся к вам, услышьте эту проблему, откликнитесь, пойдите с общественностью в ногу. Мы не участвуем в вашей акции, которую вы рекламируете на своих бутылках. Поэтому мы в качестве протеста Показываем, что мы ваше пиво пить не будем. И точно так же мы попросим всех наших руководителей, которые руководят нашими детскими учреждениями. Мы сейчас готовим тренинги в детских учреждениях по ликвидации детского алкоголизма. Вот это будет завершение нашей акции. Просим вас отреагировать.